на конкурс. Дети читают и пишут стихи. Трошкова Полина, 8 лет. Псковская область, город Великие Луки, школа номер 13. Михаил Волгарь. Гитара солдата. Была война много лет назад, и пощады никому никакой. И песню эту сложил солдат в окопе на передовой. Пылал закат, и словно в набат гремели взрывов удара. На песню о мире пел солдат, звенели струны гитары. В атаку, ребята, рванул из груди, ударил голос комбата. В разгаре бой и рубеж позади, но что-то хлестнуло солдата. То пуля шальная сбила с ног, а земля поднимать не хотела. А лир восток, а он встать не мог, а гитара еще звенела. Был город взят, и нашел комбат в шинели солдата старый. Найдет кто записку: товарищ, брат, отошлите сыну гитару.